Здравствуйте, товарищи! Товарищ генерал-майор, рядовой приятель принятия военной присяги торжественно присягаю на верность своей родине, республике Абхазия. Товарищ генерал-майор, военный долг почитаю для принятия военной присяги Я, Хачла Ванна Абхазович, торжественно присягаю на верность своей родине, республике Абхазия. Есть. Для принятия военной присяги ко мне. Фиксатора вслед офицера выпускала шазылу. И свобод, конституция, закон, все схвалялся шестом. Дарбанар пустовки запшу парна цара, отлубачки цара и писать гулахчара. Человек, находясь здесь, ни психологически, ни физически травмирован не будет. Пойти, отслужить, отдать долг Родине и гордиться тем, что вы смогли пройти все это и дальше работать на благо нашей страны, нашей республики. Эдгар, спасибо большое, что уделил нам время и готов ответить на все наши вопросы. Расскажи, где ты родился, где ты вырос, где ты проживаешь? Я родился в Санкт-Петербурге, вырос в Абхазии и уже по окончании второй Сухумской средней школы уже начал получать высшее образование в Москве. Обучался в бакалавриате, магистратуре МГИМО МИД России. В данный момент являюсь уже аспирантом Московского государственного университета имени Ломоносова по специальности политология. Я в семье один, и, скажем так, с раннего возраста, в первую очередь благодаря усилиям родителей, занимался аспектами, связанными с личным образованием. Немного про свою учебу, про высшее образование, где ты ее получил и где ты сейчас находишься, чем занимаешься. Я начал интересоваться международными отношениями в достаточно раннем возрасте, наверное, 12-13 лет, принимать участие в профильных мероприятиях, конференциях научных, пытался самостоятельные работы писать по данному направлению и достаточно рано созрел к тому, чтобы, скажем так, в политической сфере получать образование, работать в дальнейшем. На скольких языках ты говоришь свободно, какими языками владеешь? Мои профильные языки были английский и французский, я с ними окончил университет на уровне C1, помимо родного языка, абхазского, русского. Ну и, конечно, расскажи, как прошла присяга, ты к ней готовился, в итоге поделись своими эмоциями. Без каких-либо нареканий, ребята очень многие переживали, готовились к этому длительное время, ждали. Я тоже эмоционально, безусловно, был очень вовлечен, и хочу отметить, что за такое достаточно непродолжительное время, все равно, в принципе, нахождения для всех нас, удалось найти очень порядочных, интеллигентных и, как мне кажется, перспективных товарищей, с которыми можно в дальнейшем мы будем дружить, общаться, вне зависимости от того, в каких частях мы будем находиться. Вот. Поэтому эмоции крайне положительные. И все-таки принять присягу именно у себя на родине, что это для тебя значит? Ну, конечно же, это вопрос, связанный с тем, чтобы отдать долг своей родине, стране, которая дала тебе возможность получить образование, работать. И, конечно, если говорить о курсе молодого бойца и вообще о службе в армии, как мне кажется, в нынешних реалиях, в особенности в Абхазии, это в первую очередь возможность улучшить самодисциплину, закалиться. И я бы хотел сказать, вот, пользуясь случаем, обратиться к молодежи Абхазии, к родителям в первую очередь, сказать, что с точки зрения нахождения здесь, в учебном центре, ни родители, ни юноши могут не переживать в плане взаимодействия с людьми. Стажеры, которые нас обучали, это очень часто наши ровесники или люди даже младше нас. Офицерский состав всегда входит в положение, если у человека есть какая-либо потребность в содействии, скажем так, в том или ином вопросе. Никогда эти просьбы не игнорируются, максимально дружелюбное, по-человечески теплое отношение. И есть различного рода, на постсоветском пространстве, скажем так, различного рода стереотипы о службе в армии. И в случае с абхазской армией это не так. И человек, находясь здесь,
ни психологически, ни физически травмирован не будет. И может относительно этого не беспокоиться, что как бы, мне хотелось бы об этом в первую очередь сказать, потому что знаю сам, что многих отпугивает именно подобного рода стереотипы служения в армии. А учебу ты будешь продолжать? Остаешься здесь, в Абхазии, или же продолжишь в России? Я уже с 4-го курса бакалавриата начал работать. Я какое-то время работал на телеканале Russia Today, затем работал с Владимиром Соловьевым, был его выпускающим редактором, занимался развитием проекта «Соловьев Лайв». Как бы в медиасфере изначально начал работать, поскольку как раз-таки знания иностранных языков и международной повестки были там применимы. И очень многие выпускники МГИМО на самом деле начинают свою профессиональную деятельность именно в медиасфере, в международных каналах, либо в чисто российских новостных агентствах, СМИ. На текущий момент я являюсь аналитиком экспертного института социальных исследований. Это ОНО, созданное в Москве, в Российской Федерации, занимающееся, скажем так, смысловым сопровождением государственной политики в разных сферах, просветительской деятельностью, политическим образованием. И являясь как раз аспирантом МГУ, я планирую в дальнейшем продолжить углублять свои знания в этой сфере. У меня есть уже согласованная тема кандидатской диссертации, которая связана с имитационной демократией в странах Запада. Это достаточно уникальная работа, поскольку за прошедшие десятилетия там термин имитационная демократия, он в основном применялся в отношении стран постсоветского пространства, но практически никто из исследователей не рассматривал данное понятие через призму опыта западных государств, поскольку в этих странах на сегодняшний день и в сфере СМИ, и в сфере, скажем так, избирательных процессов и во многих других аспектах жизни наблюдается трансформация демократических институтов. И это достаточно глубокая тема, я хочу ее продолжить уже после несения срочной службы. И моя научная стезя, скажем так, которой я сейчас занимаюсь, она хорошо коррелируется с моей профессиональной деятельностью текущей. Я надеюсь, что и в дальнейшем мне удастся таким образом параллельно и обучаться, работать и совмещать практическую научную деятельность. Эдгар, спасибо за открытость, за честность. Мы желаем тебе успехов в твоих начинаниях и дальнейшем пути. Ливан, спасибо, что ты готов ответить на все наши вопросы. Расскажи, где ты живешь, чем ты занимаешься. Родился в городе Сухум, также здесь и проживаю. И я довольно с давних пор, уже на протяжении 7 лет, со своей командой, с близкими друзьями мы развиваем велосипедный спорт, велосипедную культуру и с недавних пор развиваем велосипедную инфраструктуру. Пишем проекты. Один проект крупный мы недавно выиграли и смогли его реализовать. До ухода моего в армию я весь этот год занимался тем, чтобы подготовить себя к уходу в армию. Мы построили первую в Абхазии спортивную площадку, велосипедную, там, для скейтбордов, самокатов и всего остального, что имеет маленькие или большие колеса. А где находится площадка? На маяке. Она находится на маяке, рядом с маяком. Это каждый желающий может посетить площадку на велосипеде. Это просто открытая площадка для всех желающих, кто хочет покататься там на самокате, велосипеде, роликах и всем остальном. Я так понимаю, ты близко к спорту. А почему именно велосипедная система? Почему велосипеду? С детства так сложилось, что мы с ребятами очень любили кататься на велосипедах, и в этот момент пришлось как-то зарабатывать на жизни, пришлось это все монетизировать, и мы занимаемся тем, что любим, и получаем с этого какой-никакой доход. Я знаю, что ты сын художницы Мактины Гоги. Расскажи, ты пошел по ее стопам, пробовал? И даже... Меня пытались завлечь в эту сферу деятельности, но я в какой-то момент решил улизнуть, в другую сторону, в сторону спорта уже. Сегодня очень ответственный день, как для тебя, так и для всей семьи. Расскажи, как прошла присяга, оправдались ли все твои ожидания? Я старался больше освободить свое время, чтобы пройти курс молодого бойца, потому что это очень интересный этап
в моей жизни уже, как я понял, и всем советую его пройти, потому что это такая психологическая встряска, это приобретение новых навыков, оттачивание новых навыков. И не сказать, что мои 19 дней пребывания на КНБ пролетели как 3 дня, но получилось войти в колею, приобрел очень много хороших товарищей, стажеры у нас были прекрасные, офицеры тоже четко выдавали приказы, мы старались их четко также выполнять, а когда что-то не получалось, нас наказывали. А как наказывали? Бегали вокруг учебного центра, отжимались, ползали, гусиным шагом шли, и на самом деле это было полезно, так сказать, для вырабатывания дисциплины. Что бы ты хотел пожелать своим сверстникам и, в принципе, подрастающему поколению? И моего возраста, и возраста младше, не переживать по поводу армии, пойти, отслужить, отдать долг Родине и гордиться тем, что вы смогли пройти все это и дальше работать на благо нашей страны, нашей республики.